Алла Баянова – звезда на все времена. Вы согласны? Конечно. Что скажете? Я уже все сказал, конечно, я согласна. А что скажете всем, которые любят русский романс и творчество, высокое искусство Аллы Баяновой? Ну, я могу их только поблагодарить за это. Сказать им огромное спасибо за память. Какая любимая песня? Моя песня? Да, из репертуара Аллы Баяновой. Ну, это... Я думаю, что это «Луна». Это ее вещь. На стихи Татьяны Плавицкой. «Луна по мраморной равнине, плывет и море серебрит». Абсолютно верно. Из глубин веков поныне все сны земные, земные. Прекрасный, прекрасный текст, очень философский текст. И вот очень мелодичный, очень мы на фоне музыка. Черного моря. Можно сказать, у Черного моря. У Черного моря. Тоже текст песни. Утесова. Я тоже говорю спасибо. Хотел сказать вам спасибо. Пожалуйста. Спасибо, Наталья Васильевна. Спасибо. Пожалуйста.